Сегодня в селе Чухлым Сысольского района открыли роботизированную молочную ферму на 150 голов. Уникальное оборудование для дойки и кормления буренок поступило в конце прошлого декабря. Весь месяц руководство испытывало его на деле и добилось результата. Объемы надоя увеличились, качество молока улучшилось. Евгения Кладкевич побывала на новой ферме. Это и ветеринарное благополучие, это и продовольственная безопасность, и района, и региона в целом. Молочную ферму нового поколения принимает заместитель министра сельского хозяйства Коми Илья Суворов. Такие объекты у нас появляются отнюдь нечасто. Дойка и уход за буренками здесь прерогатива уже не человека, а робота. Машина в центре зала работает по типу конвейера. Коровы по очереди подходят к роботу. Пока животное кормится, встроенный аппарат автоматически выдаивает молоко. На шее каждой коровы есть специальный ошейник, так называемый респондер. С помощью него робот определяет, в который раз корова пришла на доение, а также сколько молока она дала в день. К слову, от объема молока зависит и объем корма, который корова получает с помощью робота. На литр молока примерно 300 грамм комбикорма. Объем производства свыше 1100 тонн парного молока в год. Кроме новой роботизированной фермы, на предприятии действуют еще 2 обычных коровника и телятник. Поголовье более 500 особей, половина из которых дойные коровы. О внедрении в производство роботов здесь мечтали давно. Ведь высокие технологии в молочном деле – это улучшение качества и увеличение объемов молока. Робот, значит, не нарушая технологию, он сам... В него в программу заложено, как нужно, необходимо корову доить. То есть он не нарушает технологию. Если все исправно, все хорошо, он работает. То есть вне зависимости от погоды, от настроения. То есть он выполняет свою функцию. Если с помощью ручной дойки от одной коровы в день получают в среднем 17 литров молока, то с помощью робота уже 20 литров и более. При этом человеческий труд здесь совершенно не требуется. На ферме работает лишь оператор, следящий за исправностью оборудования, и сотрудник, который очищает загоны и занимается подкормкой животных. Радуюсь за людей, потому что действительно, значит, жизнь продолжается, село будет жить, дальше работать, как говорится, и дай бог, чтобы это хозяйство так постепенно, пусть они не такими большими и быстрыми темпами это все делают, но делают все потихоньку, основательно, и молодцы, и, честно говоря, рад за них. Модернизация производства обошлась предприятию в 51 миллион рублей. 70% от этой суммы в качестве поддержки выделил Минсельхоз Коми. В ближайшее время предприятие намерено освоить высокотехнологичный аппарат полностью, пустить в работу его вторую аналогичную часть. И если все в итоге сложится удачно, руководство намерено внедрить таких роботов в каждую ферму предприятия. Евгения Кладкевич, Павел Фетисов, телеканал Юрган, Сысольский район.